Чистое место э, отработал и работает в согласно графику. Мусор вывозится. Э, есть таланты по вывозу мусора совхоза но э, мы стараемся его обслужить, но там очень низкая э, оплата. Там меньше 10% оплаты. Э, поступила к нам жалоба. Вот, э, проживающих э, в городе на уборку и вывоз мусора. Но хочу сказать сразу, что опять чистое место э, производит вывоз мусора с контейнеров и уборка возле контейнеров. То, что э, люди просят э, убрать, это принадлежит жрео как э, уборка с при прибудинковой территории. Есть фотографии и просьба коллегу Федоровичу обработать то, что они есть. Скажите, еще, на... еще, одна, еще одна просьба, э, коллегу Федоровичу, не делать эти кучи возле, возле наших контейнеров. Потому что а, тогда люди, мы, э, мы, которые мы, нерадивые... Мы, ну, как, нерадивые люди, которые они потом выкладывают, выкидают туда и твердые и... <свят> В принципе, все э, увеличилось. Э, Заключенных договоров. И с сегодняшнего дня, в принципе, я буду просить нашу местную власть о выделении людей для того, чтобы ходить и составлять протоколы правопорушения. Да, по протоколу вопрос открытый. Мы семинар провели по составлению административных протоколов. Или протоколов в административных порушениях. Тем не менее, протоколов таких составляется недостаточно. Вместе с тем хочу еще раз обратить внимание, штрафы, предусмотренные статьей. 152 кодекс Украины в административных правонарушениях составляет для должностных лиц предпринимателей от 50 до 100 необлагаемых доходов граждан, это получается 850 до 1700 гривен. И для физических лиц, если не ошибаюсь, от 20 до 30 необлагаемых, то есть это от 340 и выше штрафов. Штрафы серьезные, тем более эти штрафы идут напрямую в бюджет города Желтые Воды. Просьба, когда будут ваши сотрудники составлять эти протоколы, все-таки документировать с помощью фотоаппарата, то есть здесь делать фотофиксацию. Как у нас, я вам рассказывал, приходил, пришел протокол с фотографиями, которые подтверждают факт нарушения. Сергей Николаевич, по поводу летающего мусора, все-таки давайте рассмотрим вопрос. Вот там вы на молодежном сделали эксперимент, приварили крышки к этим мусорным ящикам. Из-за ветра из собаки, деклассированные элементы вытягивают мусорных Бака в мусор, потом он разлетается. Ну вот я насчитал, до 500 метров разлетается этот мусор. Давайте все-таки рассмотрим вопрос. За счет денег предприятия, за счет денег бюджета все-таки мы реконструируем эти мусорные баки и сделаем крышки. Мы не возражаем, реконструировать, но в предприятии нет таких денег при такой оплате. Вы слышали меня Да, да. реконструкции? Считайте, сколько осмечивайте, сколько это будет mm -hmm. стоить. И по поводу вывоза мусора. Значит, обращаюсь к жителям города, к предпринимателям, к субъектам хозяйствования. Возле ваших магазинов, возле ваших мест осуществления предпринимательской деятельности отсутствуют мусорные, ба мусорные ящики, баки, мусорные урны. Кроме того, возле ряда магазинов все-таки есть мусор, который... Складируется в том числе клиентами этого магазина. Возле киосков по улице Гагарина, где паркуются э, таксисты, как всегда, таксисты пьют кофе и ничего умного не придумают, как бросают эти чашки, э, бумажные чашки, окурки здесь же. Значит, это все называется нарушение правил благоустройства. К таксистам я же говорил, то, что вы ездите многие без лицензии, это отдельная история. Просьба, вы живете в этом городе, пожалуйста, вести себя прилично. Не садиться пьяным за руль. Потому что в те времена, для того, чтобы стать таксистом, это надо было иметь как минимум первую или вторую категорию вождения. Стаж работы там десятки лет. И после этого ты мог только стать таксистом. У нас таксистом становятся... Все только начали водить автомобиль, уже становятся таксистами. Великие таксисты у нас есть. Потом засыпают за рулем в состоянии наркотического опьянения. Ну и кроме того, еще раз говорю, не все таксисты у нас, мягко скажем, имеют лицензии. Потому что по налоговой информации, которая проходит, и сравнивая с тем, с тем количеством такси, которое у нас в городе, она просто не соответствует. Значит, пока еще мы до этого не добрались, но просьба, по крайней мере, в городе вести себя прилично. То есть, если вы э, пьете кофе, то хотя бы удосужьтесь выбросить в урну эту чашку, а не здесь же бросаете. И правила дорожного движения для всех написаны. Они а только для тех, кто. А кроме таксисты, а таксисты могут делать эти как хотят. Следующий вопрос, Сергей Николаевич, по вывозу мусора. Значит, если желающие в городе хотят, чтобы в его территории, прилегающая к его торговой точке или к его магазину, вывозился мусор, то он, пожалуйста, может заключить договор с чистым местом, вывести этот мусор. Ничего там страшного. Сколько будет стоить вывоз мусора примерно? 300-400? Трактор один. Один в час 200 Ну вот мы считали, вывоз мусора с... Люди, которые добровольно, Золотоводская организация рыбаков, да, кто они да, там? Да. Вот, они вы, когда работали возле водоема, и по моей просьбе Сергей Николаевич дал трактор. Трактор сделал пять ходок, если не ошибаюсь, я да. правильно да. понял? Вот пять ходок с мусором на полигон обошлось... 4 часа это все обошлось 1400 гривен. 1400 гривен. Это работа. Да, 4 часа было уже это я думаю, предприниматель там 300-400 гривен найдет для того, чтобы вывести мусор с ближайшей территории.